группа мы их назвали молодыми лидерами почему в прошлом году мы вели проект в основном это был проект все же не совсем телевизионный хотя мы готовились к телевизионной версии и мы ее осуществим я надеюсь стань лидером мы по всей украине вот находили молодых ребят инициативных которые предлагали проекты проекты реформирования своего города и вот из них мы отобрали 25 лидеров Европейский Союз их пригласил на этой неделе на, как это назвать, мастер-класс, скажем, да, тренинг, да, где они как бы получили европейский опыт того, как осуществляются реформы на местах. Вот эти молодые лидеры, им от 18 до 28 лет, вот они сегодня тоже будут оценивать то, что происходит в студии. Я сразу обращаюсь и поколению постарше заслуженному, и будущим лидерам страны, вы должны оценивать то, что происходит в студии, по аргументам. Поэтому у вас есть две возможности. Убеждают или, или не убеждают. Не по симпатиям, а по качеству аргументов. Итак, начнем.